Мы работаем согласно законодательству. Понятно, Автомобиль стоял подвесения. с нарушением, с грубым нарушением правил дорожнего движения. Если вы не хотите, чтобы машину забирали на эвакуаторе, ложный вызов эвакуатору за то, что машины, которых всего несколько штук в городе, приехала понимаю, сюда за обещали, да, да? Ну а что да. мне делать? Вы, вы интересуетесь, мое дело вас ознакомить со всеми материалами, да, скажем да, так, вот дела и вашими да, правами. Да, да. Если же вы отказываетесь оплатить эвакуатор, я вам да, ничем не могу не, помочь. Не Машинка вот так вот заезжает сюда... И вы приходите в управление на панфиловцев, запрашиваете, мне нужен договор и так далее. Вам выписывают то же самое постановление, так как была не единократная фиксация, есть пояснения, есть акты осмотра автомобиля, где все записано. Машинка уезжает туда, на государственную штрафплощадку. И вы там себе спокойненько оплачиваете, получаете спокойно, постановление. Не, постановление. Я просто полностью хочу вам обрисовать картину, не, потому что ваши вопросы картину. неуместны. Я понимаю, очень Банально, неуместно. Мне подплевал на своем квадрате, где не было было припарковано. Не по правилам дорожнього руху, а саме на річці хазяїна даного транспортного засобу, потім його, визвали евакуатор. Евакуатор приїхав, прийшла гражданка і не хотіла е не допустити це, щоб загрузили даний транспортний засіб. Зараз е е е гром громадянська водіїв, щоб вона заплатила. за вызов эвакуатору и мы выписали постановку. постанову. Она не облагается, ведь я очень знать все детали. Договор заключен централизованно через Киев. Насчет этих эвакуаторов есть горячая линия, через которую они вызываются. В каждом городе есть взаимодействие с органами патрульной полиции, дабы обеспечить гражданам Украины скажем так, защиту от вот данных нарушений. Потому что люди с коляской, которые будут переходить здесь, им нужно катить через машину коляску, если они перейдут в неположенном месте, это уже административная ответственность. Поэтому, дабы бороться с такими правонарушениями, есть служба эвакуатора. Мы, скажем так, даем человеку выбор. Ну, это полное право его согласно Конституции, всему законодательству, которому мы подчиняемся. Фиксируется правонарушение. Смотрите, если на эвакуаторе забирают автомобиль, то человек, Приезжает на Панфиловцев в управление патрульной полиции и там его выписывает постановление на 510 гривен согласно 122 части 122 статьи части 3 КОАП Украины. Если же появляется водитель, эвакуатор уже вызван, начал погрузку, ложный вызов эвакуатору оплачивается 250 гривен в Кировограде и машинку отцепляют с троса. В это время патрульные выносят постановление, берут пояснение у граждан Украины, которым это мешало. Вот и все.